Есть секрет, чтобы капуста в пироге не была такой темной, ее надо на 10-15 минут в подсоленной кипяченой воде. Вот, друзья, держать. запомните небольшой секрет, но очень важный, чтобы капуста не была темной. Капуста надо будет белой и вкусной. белой и вкусной. Надо немножко ее подмочить в кипяточке и посолить воду, я так думаю. Да, посолить надо будет. Поехали. До ре ми фа соль фа ми ре. Я всегда пою по вечерам. Добрый день, друзья. Это секреты татарской кухни. С вами Тимур Перцев. Увы и ах, я не умею петь, хотя, когда я готовлю какие-то блюда с нашими гостями, хочется петь. Душа просто поет, и это хорошо. Поэтому в помощь и в поддержку себе я пригласил сюда очаровательную девушку, обладательница самой престижной премии Татарстана «Алтын Барс» на фестивале Татар-Жиры. Это Ландыш Нигматджанова. Ландышка, привет. Здравствуйте. Привет. Ну, мало того, что ты такая обаятельная и очаровательная, ты просто еще и самая первая блондинка на татарской эстраде, друзья. Вот. Как дела, как настроение? Спасибо, хорошо. Ну, я смотрю, что ты держишь в руках какие-то магические Вам квадратики. гостинцы от меня. Это твои диски, это твои альбомы. Да, Спасибо пожалуйста. большое, спасибо. Ладно, мы будем слушать. Дайте нам магнитолу, мы прямо сейчас поставим эти диски и с твоими песнями будем готовить блюда, которые, как называется? Я бы хотела сегодня испечь капустный пирог, так как я его очень люблю. Так. Поэтому вы мне, думаю, поможете. Хабесте пироги. Вот так мы его будем называть. Пирог с капустой мы будем готовить. Ландыш Нигматджанова родилась в Набережных Челнах. С детства Ландыш занималась пением и танцами. Образование – Казанский государственный университет, факультет международных отношений. Будучи студенткой первого курса, в 2004 году Ландыш Нигматджанова участвовала в самой первой татарской фабрике звезд. В 2005 году с песней «Яратулар Булсын Газапсыз» она получила первую премию «Алтын Барс» на ежегодном международном эстрадном фестивале «Татар-Жиры». В 2007 году повторила свой успех с песней «Сою». На «Татар-Жиры» 2010 с песней «Кармаминем Яка» Ландыш побеждает в номинации «Ин Яхши танцеваль проект». Не терпится мне броситься в бой и что-нибудь покрошить. Что, с чего мы начнем? Так, мы, наверное, начнем с капусты, так как тесто хоть и дрожжевое, но оно очень быстро поднимается, поэтому можно сделать тесто и сразу сделать пирог и засунуть. Как видишь, мы подготовились, Поэтому... сделали все, сделали весь фронт работы, чтобы мы с тобой могли уже чем-то заняться. Начинаем крошить капусту. Да. Пирог с капустой. Настоящая гордость и великолепие татарской кухни проявляется в разнообразии и богатстве мучных изделий и всевозможных видов выпечки. Особенно разнообразные печеные изделия с несладкой начинкой. Беляши, эшпишмаки, бекены, пермичи, кулстыбы и сумса, кубадия. Готовятся они как из дрожжевого, так и из пресного теста. Среди пирогов с овощными начинками особенно популярен пирог с капустой. Без него не обходится ни одно застолье. Держи себе терочку, а я буду заниматься капусточкой. Пока мы готовим с тобой, подготавливаем весь процесс, расскажи нам о себе. Во-первых, самый простой и самый основной вопрос, как ты пришла на поприще эстрады? Ну, я пришла неожиданно, сама не ожидала этого. Так. Певицей я не мечтала быть, как говорится. Я пришла просто к подруге на КВН, поддержать ее на выступлении ее. И так получилось, что к нам подошел продюсер. Как звали продюсера? Продюсера звали Хабенский? Джавдет Гильманов. Нет, сейчас он, я не знаю, чем занимается, но сейчас, по-моему, не продюсер. И он сказал: девчонки, вот вы хорошо поете, но как бы, да, не хотели бы вы попробовать как бы на конкурсе? Как бы у нас есть конкурс такой. Яшира Кляр тогда называлась еще. Не фабрика звезд. Тогда это когда? Какой год? 2005. Мы записали песню, прошла первый тур, второй тур, финал прошла. И Ничего так я себе. попала на фабрику звезд первую. Первая фабрика звезд в Татарстане. И просто волею случая Ландыш у нас пробилась вот так вот. Это здорово, это классно. Молодец. Спасибо. Ты у нас родилась в Набережных Челнах. Да. Каким образом тебя занесло в Казань? Учеба.
Учеба. Ты просто поехала учиться в Казань, правильно? Я Ну так понимаю. получается, да. Все. Мы переехали с семьей, Ага. с Расскажи о папой, своей с семье. мамой. Нас трое в семье. Я средний ребенок, Так, старшая сестра, я и младший братишка. здорово. Вот, переехали с семьей, ну, где-то лет 10 назад. И остались в Казани. Нам Но, очень здесь насколько мне понравилось. известно, вы еще ездили в Испанию. Да, в если я не Испанию мы ошибаюсь. ездили, так как по работе нужно было папе. И А папа у тебя Я там чем училась. занимается? у него свой бизнес строительство на стройке. Вот. 4 месяца училась там, ну, полгода в школе испанской. Здорово. Ну, поздоровайся со мной на... Оля. Оля. Оля-ля! Я скажу, когда мы положим вот эту капусту в тесто, что мы делаем дальше? Есть Да? секрет, чтобы капуста в пироге не была такой темной, ее надо на 10-15 минут в подсоленной кипяченой воде. Вот, друзья, держать. запомните небольшой секрет, но очень важный, чтобы капуста не была темной. Капуста надо ее будет белой и вкусной. белой и вкусной. Надо немножко ее подмочить в кипяточке и посолить воду, я так думаю. Да, посолить надо будет. Поехали. Какое любимое твое татарское блюдо? Вот. Ну, я все люблю. Что? Как? Манты, кастабей. Я много солю Поэтому- или... Тут пару килограмм уже. Да, ну пару хватит. Хорошо. Давай, с твоих нежных рук сама запускай капусту, чтобы она была такая же нежная и белая, как твои волосы. Чтобы она не пожелтела. Мы должны подержать 10-15 минут. Попробовать на соль. Еще с вами? Чуть-чуть, да. Это ж не чуть-чуть, конечно. Ну, для такого хватает. объема это нормально. Пока 10-15 минут стоит у нас капуста в этом казане. Скажи, Мы приступим к тесту. да, что нужно для этого? Для этого нам нужно 2 стакана теплой воды. Это еще очередной секрет. 2 стакана теплой воды. И в эту теплую воду Мы добавляем немножко Дрожжи. дрожжей. Сколько дрожжей? столовую ложку, я думаю. 1 столовую ложку на 400 миллилитров воды. Продолжаем дальше. 2 яйца. Одинаковых с лица. Они должны быть сырые, естественно. Естественно. Кстати, яйца, а они полезны для связок? Скажи нам. Говорят, тебе? полезно, но я не пробовала. Сырые яйца. Не хочу. Нет. Соль. Так, Соль у нас должна быть с горочкой. Чайная ложка с горочкой. чайная ложка соли и Так, 3 столовых ложки, значит, сахара. запоминайте, друзья, и записывайте. Секрет приготовления теста от Ландыш Нигматджановой. Так, чуть-чуть И все помешаем. перемешиваем, я так понимаю. Да, чуть-чуть помешаем. Может быть, мне венчик все-таки дать? Давайте. Давай попробуешь венчиком. Итак, твое любимое блюдо и кто тебя учил готовить? Поделись с нами. Ну, конечно же, мама. Я смотрела с детства, любила готовить тортики всякие, когда еще росла, печенье. Любила готовить очень. Смотрела, как мама готовит. Она у меня каждый день пироги пекла, манты делала, кастабы делала. Ну, все вкусняшки У татарские. вас зажиточная семья, я скажу. Да. Так, это мы помешали. Так, теперь нам нужна мука. Муки у А вас. нет, мы забыли подсолнечное масло. Подсолнечное масло 8 столовых ложек ложим. 8 столовых Да. ложек. А для чего подсолнечного масла так много? Почему? Но это немного. Это немного? Это немного, чтобы тесто было мягким, вкусным. Для теста я даю тебе муку. Да. Сколько муки необходимо? Ну, это надо смотреть пока. Это точно Тоже нужно. так на глаз, да? Да, нужно будет Может, еще? Да. Каждый раз в нашей передаче напоминаю, что необходимо готовить с хорошим настроением, а хорошее настроение возникает, когда ты поешь, и душа поет. Давай-ка мы, знаешь, что споем? Я тебе сам помогу, чтобы ты не мучилась в выборе той или иной песни. Потом ты, конечно, нам еще споешь любимую песню. Ну а сейчас попробуем спеть песню нашу коронную. Какую?
Татар халық ашлары бик тәмле һәм файдалы. Татар халық ашлары бик тәмле һәм файдалы. Теперь можно аплодировать. Убираем эту маленькую досочку и достаем настоящий, серьезный аппарат очередной, на котором мы будем месить тесто, вернее раскатывать его и готовить уже почву для приготовления пирога, почву для плацдарм, куда мы будем класть капусту, собственно говоря. Да, кстати, у нас еще есть 3 яйца, их надо накрошить. Я с удовольствием Для это сделаю. начинки. Какие твои любимые песни и кто тебе их пишет? Ну, нелюбимых песен у меня нет, потому что как бы все равно, если я их пою, значит, они мне нравятся, я их люблю, я их выбрала. А работаю я с разными композиторами, с разными писателями. Ландышка, спой, пожалуйста, какую-нибудь свою любимую песню. Мне вот нравится татарская песня, ее все знают. «Жумга» называется. Талы бересі, талларда, талы бересі, талларда. Сандуға шемейтіп сайра сүйген ярым қайларда. Сандуға шемейтіп сайра сүйген ярым қайларда. Окей, хочется сказать по-татарски, мы продолжаем. Я заметил, Лана, что она катается немножко у тебя доска. Да, я бы хотела предложить тряпочку, любую тряпочку, чтобы доска не скользила. Это очередной секрет Это секретик. приготовления теста. Да. Я вижу в глазах Вот и всё. наших видеооператоров, они хотят просто спросить, но не могут и боятся. Они имеют Про что? непосредственное отношение к киносъемкам и хотят спросить, снималась ли ты в кинофильмах? Да, я снималась в кинофильмах. Даже могу сказать название. Это «Шиз Иртя Никитра 1», это «Шиз Иртя Никитра 2». И еще фильм один был, «Күміс шүлнәк» называется. Вот в этих фильмах я снималась. По-моему, готова уже, друзья, у нас Капуста. капуста. Давайте-ка мы ее переложим. Я думаю, уже выключить, наверное, можно. Да, нужно даже. Издавна... Ты перекладываешь, что ли? Ага. Издавна всегда в деревнях татарских готовили пироги просто с разными начинками. Будь то картошка, будь то тыква. Вот. Ну, С разными начинками. Да, с разными начинками. Или та же самая капуста. Но капуста как-то уже привязалась, к тому же она очень полезная и ходовой продукт. Да, вкусная. На самом деле она белая такая, очень красивая. И она не потемнеет никогда, как наше настроение с тобой. Да. Оставайтесь с нами, мы прервемся на короткую рекламу. И вновь с вами программа «Секреты татарской кухни», и мы продолжаем открывать секреты татарской кухни, а вернее секреты приготовления пирога с капустой с замечательной певицей Ландыш Нигмеджановой. Я накрошил яички, что делать дальше? Так, где у нас морковка с луком? Надо будет Морковка её с луком здесь, которую мы накрошили буквально несколько минут назад. Я так понимаю, надо сюда, смешать да. с капустой. С капустой и яйца тоже туда же кладем. Хорошо. И все перемешиваем. Вновь и вновь напомню, что мы готовим пирог с капустой. Мы накрошили для начала капусту, отварили ее буквально 15 минут в кипящей воде. Горячей добавим туда, соответственно, соль. Для чего мы положили в воду? Для того, чтобы, когда готовится капуста в пироге, а чтобы она не потемнела. Вот этот главный секрет. Не говоря о том, что мы положили тряпочку под доску, чтобы не каталась доска. Также накрошили яйца, мы тоже туда складываем, да? Тоже туда же. Угу. И все все перемешиваем. это перемешивается. Да. А я в это время разделила наше тесто на 2 части. Одна у нас побольше должна быть, Так. нижняя часть Почему? для сковородки, Ага, ну, а соответственно, да. верхняя, ну, чтобы закрывать. Поэтому Всё начнем ясно. с нижней части. Мне нужна будет скалка. Сейчас я все дадим, все здесь находится. Мужа-встречалка, я напоминаю. Так мы ее называем. И раскатываем тесто. Тесто, кстати, отменное. Мало того, что ты поешь, снимаешься в фильмах, насколько мне известно, ты славишься еще своими видеоклипами. Это правда? Ну, не знаю, раз так сказали, знаешь. Когда ты нас порадуешь уже очередным клипом? Ну, кстати, я недавно приехала из Европы. Так. Там сняла 3 клипа. Из Латвии? Нет. Нет? Нет. Я была в Париже, в Германии, в Ай-яй-яй. Амстердаме, в Брюсселе.
Все, перестань говорить уже. Я не могу. Я тоже хочу туда. И сняла там 3 клипа. Я думаю, скоро вы их увидите. Здорово, здорово. Все по порядку, конечно. Но мне там очень понравилось. Будем ждать с Думаю, нетерпением. интересно будет. Мы раскатали тесто, но перед тем, как мы засунем в духовку, надо его выложить на сковородку. Сковородку. Мне нужно масло. Все для тебя. И чтобы снять. Да. И вот такое вот перышко, которым будем размазывать. Вот пока ты размазываешь и будешь укладывать, я, наверное, все-таки взобью яичко, Да, и да. чтобы его помазать сверху наш пирог, чтобы он был такой загоревший, Румяный. такой румяный такой, да. И улыбался тоже, как ты. Хорошо. Так ведь? Как ты все аккуратно делаешь, мне просто поражает. Тесто должно быть тоненькое, но не так, конечно, чтобы там появились дырочки у нас Ты часто готовишь дома у тебя Часто. такие очаровательные пироги? часто. Ох, как я завидую тебе. Особенно я люблю костыбы. Костыбы любишь? Да. Здорово. Мне сейчас нужен будет нож, чтобы вот так вот Конечно, разрезать конечно. края. Держи. Может быть, побольше? Нет, хватит. Капуста – уникальный овощ, настоящая кладовая витаминов и микроэлементов. До появления на Руси картофеля капусту называли вторым хлебом. Капуста обладает отменными вкусовыми качествами и многими полезными диетическими свойствами. По содержанию белков капуста превосходит свеклу, репу, брюкву, морковь и многие другие овощи. Клетчатка, которой в капусте много, помогает выводить из организма шлаки и избыточный холестерин. Капуста повышает устойчивость к стрессам, активизирует обмен веществ, способствует росту клеток и омоложению тканей, укрепляет сердечную мышцу и повышает иммунитет. Мы выложили тесто на сковородку, и то, что мы приготовили, то, что сделали с капустой, а я напомню, что мы сюда добавили лук, морковь, Яйца. яйца, немножко посолили уже в соленой воде, чтобы не пожелтела капуста. Но такое ощущение, как будто много всего, да? Ну, потому Или что у всё-таки нас пирог большой. Она уварится все-таки немножко, да? Да. Внутри. Ну, У будет нас очень пирог сочно. большой, поэтому и начинки должно быть много. Теперь нам нужна вторая часть. Вторая часть видеоклипа, когда мы увидим ее? Скоро. Будем очень ждать, когда же все-таки мы будем лицезреть тебя на Эйфелевой башне Обязательно. в Лувре. Хорошо. Все это есть. Итак, внимание, как всегда, смертельный номер. Покажи технологию. Сначала вот так вот просто зажимаем, а потом уже будем соединять это все. Щипать. Я буду создавать видимость того, что я это делаю неоднократно. Слушайте, у меня получается, это здорово. А почему получается? Потому что такая девушка со мной рядом сейчас находится. Как она все это делает? Здорово. Мгм. Так, мы защипали. Защипали. Теперь можно вот такие узорчики сделать. Давай татарский орнамент придадим, Да. вот как у меня на рубашке. Можешь таким цветочком сделать? Цветочек, кстати, можно сделать. Можно? В серединку, Давай да. сделаем красиво. Сделаем. Вы заметили, что мы не ждали, да, когда поднимется тесто? Да, я обратил внимание, что ты добавила дрожжи, но не ждали, когда оно поднимется. Это такое необычное тесто. Его не нужно ждать. Его сразу сделаешь. Как бы капуста уже есть, и начинка готова. Все складываем, щипаем. И вот готовый пирог. Мы должны пирогу дать постоять 20 минут. И он как раз чуть-чуть у нас поднимется и в духовку. И сразу в духовку. И можно здесь разные узоры делать. Например, листочек. Берем ножик. И, допустим, вот так вот сначала разрезаем. Красиво же? Ну вот что-то получается ведь, друзья. Ну а мы уже сделали декоративное оформление нашего пирога с капустой. Ах, друзья, оцените это наше творчество. Так. Хотелось бы сказать, снимите это немедленно. Ну, конечно, у нас уже снимается. Теперь можно это. вилочку взять и вот так вот, как это обычно делают, такие узорчики. Вот эти узорчики для чего делают? Для того, чтобы он дышал? Для того, чтобы пирог быстрее приготовился Ага. и был такой воздушный.
Настал момент, когда мы готовы уже приступить к последней завершающей стадии приготовления нашего блюда, а это пирог с капустой. И засовываем его, ставим его в духовку, друзья, только под ваши аплодисменты. Со словами «Бисмилляхи рахмани рахим» мы его поставили и немножко подождем. Сколько минут? Ну, я думаю, минут 40-50. Для начинки нашинковать капусту, отварить ее в подсоленной кипящей воде 10 минут, откинуть на дуршлаг, чтобы стекла вода, добавить мелко порезанное яйцо, натертую на терке морковь и измельченный репчатый лук. Яйца взбить, смешать с теплой водой. Добавить сухие дрожжи, соль, сахар, 8 ложек растительного масла. Постепенно добавляя муку, замесить тесто, оно должно получиться мягким, но не прилипать к рукам. Разделить тесто на две неравные части, раскатать большую часть, выложить на нее заранее приготовленную начинку, разложить сверху кусочки сливочного масла, закрыть меньшей раскатанной частью, защипать края, сверху смазать яйцом и в духовку на средний огонь. Как зарумянится, пирог готов. Друзья, мы достаем пирог, который готовили вместе с вашим хорошим настроением и вместе с Ландыш. Ой, какие ароматы, вы даже не представляете, друзья. А цветочки-то загорели, которые мы сделали с Ландыш. И лепесточки. Ну что, не терпится мне уже отведать этого капустного Так, сначала пирога. нам надо маслом смазать. А, смазать масло. Зачем ты отрезала мой цветочек? Не надо было? Может быть, я помогу тебе? Да, можно. Давай. Чтобы ты не обожгла свои нежные ручки. Оп. Горячий. Прямо из печки, прямо здесь и прямо сейчас мы все это сделаем. Ох, как хорошо. Я думаю, достаточно. Нам с тобой хватит, по крайней мере, чтобы попробовать. Мне нравится. Не то слово, не то, что нравится. Очень вкусно, невероятно вкусно и, кстати, очень красиво. Мне понравился этот золотистый румяный цвет. И капуста, обратите внимание, Белая. она абсолютно Не темная. белая, друзья. Абсолютно не подгорела и не потемнела. Вот. И это очень вкусно. И самое главное, здоровая пища и здоровое питание. Ну что, Ландыш, я был рад, безумно рад с тобой познакомиться. Я еще раз тебе вручаю этот подарок от нашего партнера. И рад был тебя видеть на нашей кухне. Рад был с тобой готовить. Мне было очень приятно на самом деле. И напоминаю, что сегодня с нами была в гостях очаровательная девушка, неоднократный обладатель премии «Алтын Барс» на Татар-Жюре. Это Ландыш Нигматжанова. Давайте поаплодируем Ландышку. Радуй нас своими песнями. И готовь, готовь, готовь. Спасибо тебе большое. Спасибо. До свидания. Пока-пока. Всем пока. Tatlar xanı başları, bik təmli həm fayda.